Здесь вот одна половина вылетела. И тут одно стекло вылетело. Оно двойное. Тут двойные стекла были. Одно вылетело, это осталось. А там все вылетело. Балкон. Вот, смотрите, вот. Вот дверь. она убежала, я на десятый раз только позвала ее, она тут полно стекла, она по стеклу вышла. Я говорю, деты деточка? Я за нее уже начала плакать. девочка, иди, мой мой мой. иди мой мой. У меня пенсия маленькая, я на минимальной пенсии. У меня 2314 пенсия. Конечно, как я могу их поставить? Мне некуда переезжать, я буду жить здесь здесь, здесь. Все перед вами. Можно вот так сделать даже. Если идет трещина несущей стены, есть трещины в переходящих покрытиях в квартирах. Будет, не дай бог, какой-то еще один такой момент. У нас просто может обвалиться то же самое. Сказали, что будет комиссия направлена, сделают оценку. Мешканці, які потребували розселення, а виявили бажання 5 родин, ми, у нас є гуртожиток, ми відселили туди, тобто вони потребували житла. Інші хто у родичів, хто у друзів, тобто вони відмовилися з кожною родиною. відпрацюємо окремо взагалом за цей прильот 282 квартири пошкоджені вікна. Це 557 вікон. Їх всі ми будемо відновлювати. Що стосується цього саме зруйного під'їзду. То його подальшу долю, тобто ми зараз не можемо обговорювати, тому що потрібно отримати технічний висновок.